Вчера в Молдове состоялись выборы в парламент. Там с результатом в чуть больше, чем 50% побеждает партия «Действие и солидарность», поддерживающая курс на евроинтеграцию Молдовы. Второе место с огромным отрывом получил пророссийский патриотический блок. Мы решили сегодня сделать целый ролик, обозревая результаты выборов в стране, имеющие к нам очень опосредованные отношения. Потому что, по нашему мнению, важно поговорить о контексте, в котором существуют отношения между Россией и Молдовой, и о том, как кремлевское начальство пытается заниматься зарубежным политическим кукловодством. Но прежде чем начнем, напомню, по ссылке в описании вы найдете бесплатные способы по обходу блокировок YouTube, WhatsApp и Telegram в России. Мы каждый день сами их тестируем, так что все работает. А спонсирует все это дело VPN Shiva. У него круглосуточная поддержка и 3 бесплатных дня на тестирование, так что попробуйте. А теперь к ролику. Главное, что нужно знать про Молдову, государство это действительно находится в опасном положении. Это очень маленькая страна с населением меньше 2,5 миллионов человек. Страна довольно бедная. ВВП на душу населения в 2024 году по оценке МВФ чуть более $8 тысяч, что несколько больше, чем в Беларуси, но в 2,5 раза меньше, чем у одной из беднейших стран Евросоюза – Румынии. Суммарная экономика Молдовы составляет менее $20 миллиардов. Ее совокупный ВВП в понятных масштабах меньше половины бюджета Москвы. Стране с такими исходными данными повезло оказаться бывшей союзной республикой. И к тому же заполучить на своей территории анклав, напрямую контролируемый из Москвы – Приднестровье. С точки зрения кремлевской администрации, Молдова находится в самом стратегическом месте, буквально на фронтире, на стыке бывшей советской территории и Евросоюза. Понятно, что кремлевские старцы бредят контролем над Молдовой не в меньшей степени, чем над Украиной. Спасает Молдову одно обстоятельство – напрямую с Россией она не граничит. Поэтому прямое вторжение в обозримом будущем ей не грозит. В остальных же вопросах полный швах. Значительная доля граждан не просто абстрактно пророссийская, но потребляет нашу госпропаганду в масштабах не меньших, чем если бы они жили в России. Из-за масштабов населения и экономики Молдовы влиять на ее внутреннюю политику из России очень несложно. Всю внутреннюю политику страны можно просто завалить деньгами. Если у вас ресурсы, как у России, то на поддержку своего кандидата, на финансирование лояльных СМИ и партий, на манипуляцию общественным мнением в Молдове можно тратить не единичные доллары, а десятки и сотни долларов в пересчете на одного избирателя. Можно тратить так много, что никакая внутренняя сила не сможет конкурировать с вами по деньгам. Именно это обстоятельство превращает каждые выборы в Молдове в большой стресс для ее политической системы. При таком внешнем давлении любые выборы в стране становятся не голосованием за собственных представителей или за подход налоги побольше или налоги поменьше. Любые выборы здесь становятся референдумом на тему «А с кем вообще Молдова?». Молдова скорее стремится в Евросоюз, по крайней мере, к глубокой интеграции с ЕС и к импорту европейских институтов. В противном случае Молдова остается в промежуточном статусе бывшей Советской Республики, что с русского на кремлевский однозначно переводится как субъект Российской Федерации с широкой автономией, но весьма ограниченным суверенитетом. Относительно этого вопроса никто не заблуждается. Тут есть две основные политические силы. Партия «Действие и солидарность», поддерживающая курс президента Майи Санду, прямо декларирует проевропейскую ориентацию. А партия «Патриотический блок» с бывшим президентом Игорем Додоном во главе списка напрямую пророссийская и своих аффилиаций с Москвой не скрывает. Именно на внешнеполитической ориентации строятся избирательные кампании двух основных конкурентов. Именно такое решение предлагается принять избирателям – мы с Россией или с Европой. Опять же, никто не заблуждается относительно источников финансирования патриотического блока. Всем известно, откуда у их массированной избирательной кампании растут ноги. Вся Молдова знает, кто такой Илон Шор, молдавский олигарх, давно и успешно работающий кем-то вроде местного Медведчука. Таким себе прокси, который одновременно поучаствовал во всех значимых коррупционных скандалах, вынес из Молдовы несколько процентов ее ВВП и всю дорогу создавал, финансировал и поддерживал связанные с Москвой политические силы и движения. Ни для кого не секрет, что объявленный в розыск по линии Интерпола Шор сейчас сидит в России, получил российский паспорт, занимается бизнесом по обходу санкций. И главное, что никакой не экс-президент Игорь Додон, а именно олигарх Шор является кандидатом на этих выборах. Что говорим патриотический блок, подразумеваем Илон Шор. Диспозиция такова.
К власти придут либо проевропейские силы, либо силы, прямо завязанные на путинского олигарха. Но тут сразу скажем, на момент написания ролика у нас есть уже не только предвыборная конфигурация, но и результаты. После подсчета более чем 99,5% бюллетеней партия действующей президентки уверенно лидирует с результатом более 50%, получая на момент записи ролика 54 места в парламенте из 101 кресла. Результат этот несколько хуже предыдущего. Тогда было почти 53% и 61 место. Но для конкурентной демократии нынешний показатель отличный. Патриотический же блок отстает почти в 2 раза. У него чуть больше 24%. Таким образом, если воспринимать эти выборы как референдум о выборе европейского пути для Молдовы, то результаты, несмотря на панические настроения, весьма убедительны. Если президентские выборы в прошлом году прошли на тоненького, а в какой-то момент и вовсе казалось, что Санду проигрывает, то сейчас партия европейского выбора успешно набирает почти вдвое больше голосов. И для нас это повод в очередной раз поговорить о той святой вере, которую питает кремлевское начальство к одной конкретной идее. Идее о том, что зарубежными выборами и внутренней политикой соседних государств можно кукловодить извне. Прежде чем только поговорим об этом, небольшая реклама. Посмотрите, пожалуйста. США – исторически страна иммигрантов и страна возможностей. Даже в начале 20 века, когда правительство сильно ограничивало число мигрантов и вводило квоты, даже тогда США охотно принимали высококвалифицированных специалистов и талантливых ученых. Таким легальным мигрантам в США всегда были рады при любой власти. Принимают их и сейчас. Если вы думали переехать в США, обратитесь в компанию «Мигратор». Вы можете проконсультироваться у них совершенно бесплатно и узнать, какие визовые программы подойдут именно вам. «Мигратор» уже 15 лет помогает специалистам, предпринимателям, инвесторам и талантливым людям получить визу. Для талантливых людей, блогеров, спортсменов, стендаперов, фотографов «Мигратор» также предлагает пиар-поддержку. Если у вас не хватает доказательств для визы таланта, то есть сильная команда пиар-специалистов, которая докрутит ваш кейс с помощью инструментов маркетинга и увеличит ваши шансы. На консультации специалисты «Мигратора» сразу честно скажут, есть у вас шансы получить визу в США или нет. Приукрашивать реальность, чтобы продать свои услуги, они не станут, ведь в договоре будет прописана гарантия результата, а значит, если вам не одобрят петицию на визу, то компания вернет деньги в полном объеме. Такое случается редко, у «Мигратора» успешных кейсов 95%. Все потому, что кейсами занимаются опытные адвокаты с лицензией США и стажем от 15 лет. Среди них немало русскоязычных, а это огромный плюс. Не возникает недопонимания при обсуждении бюрократических тонкостей. Записывайтесь на бесплатную консультацию по ссылке в описании, чтобы оценить свои шансы на переезд в США. Не недооценивайте себя и свои заслуги, просто попробуйте. И переезжайте без стресса и с комфортом. Спасибо, что смотрите рекламу. Продолжаем. Вот вроде бы случай Молдовы далеко не первый, когда путинское правительство предпринимает попытки манипулировать соседями с целью усадить на трон марионеточное правительство. Вроде бы у нас есть 20-летняя эпопея с Украиной, когда несколько поколений отборнейшего жулья выдавливали из кремлевского начальства бабло на финансирование политических партий, общественных движений и телеканалов на территории другого государства. Когда Владимир Путин не просто отдавал деньги на политические кампании методом кривой козы, но даже сам ездил в Украину работать агитатором у Виктора Януковича. Когда на все значимые украинские выборы, причем до 2014 года этому даже никто не препятствовал, из Москвы высаживался целый десант политтехнологов, которые работали на партию регионов с тем же азартом, что на «Единую Россию». Чем это все закончилось, в целом известно. Разного рода жулье, продававшее Путину идею о политическом контроле над Украиной, расползлось в разные стороны. Кто-то в Думе сидит, как политтехнолог Бородай, кто-то водяру глушит на Рублевке, как дважды свергнутый революцией президент Янукович, кто-то статейки о глубинном народе пописывает, кого-то из украинского плена пришлось на азовцев менять, как Медведчука, кто-то уже и не жив. Но суть в одном. 24 февраля 2022 года внезапно выяснилось, великие манипуляторы украинской политикой не имели базовых представлений о соседнем государстве до такой степени, что планировали военную операцию, исходя из конкретного соображения. Дескать, все население, если уж не будет встречать танки цветами, то точно проявят молчаливую лояльность к оккупации. По идее, после Украины вера в то, что так оно вообще работает,
что можно просто на большом бабле вертеть чужие выборы, должна бы погаснуть. Но не в случае кремлевского населения. Потому что для этого самого населения вера такая действительно религиозная. А они действительно верят, что всесильный Вашингтонский обком расставляет собственные марионеточные правительства по всему миру. Не может, мол, такого случиться, что каким-то гражданам где-то искренне разонравился их драгоценный диктатор, и они захотели демократии. Что выход людей на митинг, создание оппозиционной партии везде и всегда на деньги Госдепа и под контролем агентов ЦРУ. Со всем провинциальным упорством, приписывая Соединенным Штатам собственные представления о мире, наше начальство хочет быть локальными Соединенными Штатами. Типа, раз те везде и всюду финансируют цветные революции, то мы тоже, вообще-то, не лохи с пейджерами. Тоже Джина Шарпа читали. И тоже можем кого-нибудь нужного в другой стране к власти привести. Попытки эти обычно заканчиваются полной нелепицей, вроде того, что комнатных политических диверсантов Кремля отлавливают в Черногории, а потом нафиг высылают всю дипмиссию. Правда жизни заключается в том, что дирижирование чужой внутренней политикой, попытки определять, кто будет у соседа в президентах, а кто в парламенте, выйдут граждане на протесты или не выйдут, случится революция со сменой политического режима или не случится, все это возможно только в двух случаях. Первый вариант – тотальный контроль, когда у соседа де-факто нет суверенитета, а есть полная и безраздельная от вас зависимость. Это вариант условной Абхазии. Но даже там мы видим, как полностью зависимый от России кусок грузинской территории, просто за счет того, что Россия назвала его суверенным государством, оказывается совсем не таким марионеточным, как хотелось бы. Регулярно оказывается, что у них есть свои интересы, и давить приходится не вмешательством в выборы, а угрозой отрезать от газа и электроснабжения. Второй вариант, единственный по-настоящему рабочий – прямая военная оккупация. Когда вы сажаете своего генерала во главу оккупационная администрация во главе с генералом вас слушается. Но для этого мало развязать войну, ее еще выиграть надо, а с этим у Путина проблемки. Представление о том, что оппозиция происходит от внешних недружественных сил, работает сразу во все стороны. Если ты считаешь, что твоя оппозиция получает зарплату из Вашингтона, то естественным образом во всех местах, которые хочешь контролировать, заводишь такую же оппозицию, но уже с зарплатой своей, из Кремля. Если твоя оппозиция сплошь иностранные шпионы в твоей голове, то нужно бороться со шпионажем у себя и заводить бравых разведчиков у соседей. Людям с такой картиной мира в голове нельзя внушить мысль о том, что для любого государства внутренние события, конфликты, интересы, своя собственная повестка будут в 100 тысяч раз важнее, чем любое внешнее воздействие. Если воздействие это, конечно, не в форме танков в правительственном квартале. Что даже если ты смог не мытьем, так катанием, вложив неадекватные масштабу страны средства в избирательную кампанию, таки усадить куда-нибудь, типа лояльное себе правительство, никакое правительство, кроме оккупационной администрации, не будет марионеточным по отношению к иностранному государству. Правительство сидит в своей стране. Даже если оно воспользовалось твоими деньгами, чтобы взять власть, то спасибо тебе, дурашка, конечно, большое. Но дальше-то у него нет никаких резонов с тобой делиться суверенитетом. Суверенитет, возможность править на своей территории, быть властью, ни у кого не спрашивать разрешения, ни у кого не просить прощения – очень классная штука. Никто не будет от нее отказываться, вне зависимости от источника ресурсов, которые помогли занять высший пост. Уж Путину-то что ли не знать, который совсем не спасибо сказал всем олигархам, приведшим его к власти, что в политике чувство благодарности не самое практичное. А скорее всего, как это раз за разом получается на практике, окажется, что никого никуда не удалось привести в принципе, потому что ты со своими огромными деньгами и близко не представлял внутреннее устройство соседа, знать не знал, что граждан по-настоящему волнует, чего они хотели. Но даже если получится, то жить-то этим победителем все равно не с тобой, а со своими элитами, со своими группами интересов, со своими гражданами. И если все эти люди решат в какой-то момент перевешать твоих марионеток на столбах, то ты ничего не поделаешь. Вот вроде бы Путин вырос в Советском Союзе, который держал в полной от себя зависимости весь соцблок, но все равно был вынужден посылать на помощь своим вассалам танки и солдат, когда оказывалось, что просто зависимости недостаточно, а граждане имеют свое мнение. Вроде бы Путин видел, едва только советские танки снялись с повестки, тут же все эти марионеточные режимы попадали как осенние листья. Но продолжает упорно верить, что инъекциями концентрированного бабла
Можно вести внешнюю политику за счет компрометации у соседей политики внутренней. Верить на радость самому отборному жилью, типа того же Илона Шора, который и рад перекладывать бесчетное бабло в свои карманы под песенку о политическом контроле. Очередное столкновение с жестокой реальностью, произошедшее в Молдове, в этом отношении вряд ли что-то изменит. До завтра.